Здравствуйте! Сегодня я вам покажу, как сделать USB зарядку для телефона. В данном случае это будет телефон Nokia. Итак, для этого нам понадобится вот такой штекер. Это самое главное. USB. Я его извлек из такого кабеля, вот подобного. Отрезал эту вот резинку и просто вытащил. На самом штекере есть 4 провода. 4 контакта, да? Самый левый это плюс, самый правый это минус. Да. А на, скажем, штекере вот тоже из сгоревшей зарядки. Вот. От Nokia. В данном случае это будет телефон Nokia заряжаться. Тоже есть 2 провода. Черный минус, белый плюс. Надо это все спаять. Но сначала надо нам термоусадочную трубку. Берем мы самый маленький кусочек термо, вот такой примерно. Я вам покажу зачем потом. Просто предварительно надеваем. Потом кусочек побольше, чуть-чуть. Не знаю, какой это диаметр. Ну, побольше. И потом большой кусок такой, скажем. Вот. Надели мы, да? Пока мы еще ничего не усаживаем, просто припаяем, скажем, выводы сюда. Сейчас я припаяю. Не хочет паяться что-то оно. Так, надо на твердом попробовать запаять. Трудно, потому что нет левой руки или правой руки, как это называют. Это намного упрощает все процессы пайки. Вот, припаяли, немного неаккуратно, но, скажем, для видео это сойдет. Вот и второй провод сейчас припаяем. Паяльник у меня китайский, но это терпимо. Вот. Припаяли. Неаккуратно получилось, но все же для видео пойдет. Вот. Сейчас усадим самую маленькую трубку термоусадочную, что мы надели первую. Где она? Здесь где-то потерялась. Как бы ее вытащить? А вот есть она здесь вот. Сейчас мы ее вытащим. Да? Сейчас есть. Вот. Вот так вот. Да. И зажигалкой уселась. Теперь нам понадобится вот такая вот большая термоусадочная трубка. Самая большая, диаметр не знаю. Но есть одна проблема. Она сюда не налазит. Это очень просто все сделать. Сейчас мы отмеряем приблизительно, как нам надо ее. Вот где-то так. Сейчас отрезаем. И чтобы увеличить ее, берем на ножницы и вот нагреваем и расширяем ее. Опа, лопнула. Да. Ничего, у нас есть еще один кусок трубки. Сейчас. Чуть-чуть подогреем. О, видите, она расширилась. Подождем. Сюда немного подостыть. Померяем теперь. Еще чуть-чуть надо расширить.
Есть. Есть, да? Нормально мы ее. А, нет. Сейчас посмотрим. Да. Вот, надели. И усаживаем. Вот что у нас получается. Теперь берем большую трубку, ту, которую мы надевали. Вот. И усаживаем. Поверх этой желтой, да, что мы пробуем усадить. Да. Вот. Цените. Усадили, да? Теперь берем самую, не самую маленькую, а еще одну, что мы усадили, вот, и надеваем сюда. Тоже и усаживаем. В таком случае получается просто плотное вот, как бы, здесь соединение, да? Можно еще раз одну трубку поверх этой большой, желтой, да? Сверху усадить. Будет еще лучше. Вот так вот сделали. В таком случае у нас получилась вот такая вот зарядка. Сейчас мы ее проверим. Я возьму ноутбук. Вот, ноутбук и телефон. Телефон заряжается, если видно, вот здесь. Сейчас, еще раз. Вот. Заряжается. Примерно заряжаться он будет немного дольше. Ну, такая зарядка вот, она маленькая, удобная. Можно даже в кошелек кинуть. Зарядить на работе, где угодно. Вот такое вот. Спасибо. До свидания.